Діяльність рятувальних підрозділів міста це завжди гаряча пора. Особливо це стосується літа, коли чи не найбільш популярним у городян є відпочинок поблизу прохолодних акваторій. На жаль, далеко не всі об'єкти вважаються безпечними для цього відпочинку, а більшість з них мають славу несанкціонованих місць для купання. На сьогоднішній день лише два міських узбережжя це пляжі південного гірничо збагачувального комбінату 44-го кварталу. Мають паспорти придатності до купального сезону і відповідають усім необхідним вимогам. В городе определены места отдыха возле воды. Отличие этих мест первое – это то, что там нельзя купаться, но можно отдыхать. Такие места у нас оборудованы на пляже на реке Ингулец в парке имени газета «Правда». Также место в районе 4-го Заречного и… Традиционно там было место отдыха на воде, это пляж э, в ставок номер два возле горного техникума, но в связи с тем, что отсутствие большого количества воды на сегодняшний день, это место не определено как место для отдыха на воде, а определено как место отдыха возле воды. То есть там можно проводить время, отдыхать, но купаться там запрещено. Там нет разрешения на э, работу пляжа э, с инстанцией, э, дырш техноген которая определяет свои... Э, вопросы по безопасности пляжа. Нами эти места обследованы на предмет безопасности дна, потому что мы понимаем, что люди, отдыхая возле воды, все равно в воду идут. Поэтому, дабы обезопасить их здоровье, водолазами предприятия было очищено дно, вытащены все предметы, которые носят какую-то опасность для людей, но купаться по ряду причин там запрещено. Купальний сезон лише перетнув екватор, втім вже призвів до п'яти надзвичайних ситуацій на воді, коли допомогти постраждалим не було можливим. Усі трагічні випадки загибелі людей сталися на необладнаних і заборонених місцях для купання. Тільки за останні сім днів на водойомах міста погибло 4 чоловіка. Так пройшов случай на Бурульках, так називаємо пляж в народі минулим бурульками. Це район інтерната в Терновському районі. Група людей. два мужчины, женщина отдыхали на берегу. В один из моментов увидели, что третий пропал. Не указать место, где человек был в последний момент. Два дня водолаза нашего предприятия пришлось искать тело молодого парня. Такой же случай произошел и в районе Матреновки. Это жил массив Юго, когда водолазами нашего предприятия было поднято тело мужчины. Произошел случай на Игоке, я не знаю, как его квалифицировать, на этом месте, где мы сейчас находимся, на этом пляже. Водолазами предприятия было поднято тело мужчины в одежде. Причина занимается следственные органы. Может быть насильственная смерть, может быть ненасильственная, но человек в одежде так просто случайно в воду не заходит. Кроме этого, произошли трагические случаи в Криворожском районе и Широковському районі, де водолазами нашого підприємства було піднято тіла двох мужчин. Аномально спокотні дні останньої декади липня змушують рятувальників знову нагадати відпочивальникам елементарні правила поведінки на водних об'єктах. Головні з них не зловживати алкоголем та обирати для відпочинку лише санкціоновані місця. Аддихайте тільки в благоустроєних містах. Не купайтесь в воді поодиночці, не употребляйте спиртних напідків, тому що. любое употребление спиртных напитков в такое жаркое время приводит к тому, что человек страдающий, не страдающий с сердечными заболеваниями, как правило, окунаясь в воду, теряет в пространстве, попадает в непонятную ситуацию, ну и, как правило, в дальнейшем утоплении. Всего с начала летнего сезона на водоемах города погибло 5 человек. Все эти случаи произошли только по одной причине. Это употребление спиртных напитков и в последующем купание в воде. За порукою безпеки на офіційно зареєстрованих водних об'єктах є сезонні рятувальні пости, укомплектовані відповідним обладнанням. Так на двох відомчих пляжах міста сьогодні працюють 15, а на приміських базах відпочинку 89 підготовлених матросів рятувальників. За останні півтора місяця на об'єктах, де розгорнута діяльність рятувальних постів, жодного трагічного випадку не зафіксовано.